Сейчас узнаете. Нет. Алло. Дим. Какой счет? В гитаре. Так, третий звонок. В общем, даже в каком-то смысле хорошо, что группа едет. Точнее, то, что едет хорошо, мы их не будем занимать нашим творчеством. Было бы неплохо, да. Дим, все-таки ведется мой микрофон, чуть-чуть его поменьше сделай, пожалуйста, в этом мониторе моем. Прям поменьше, чуть-чуть, миллиметр где-то буквально. Поменьше. Ага. О. Ага. Да. Перед вами группа «Ремонт», город Тольятти. Начинаем. Первая композиция, называется «Черные ночи, туман». Дальше уж как-нибудь решим, что делать.
на землю поверь. В моих снах ты другая совсем. Из посылок ничего не ем. Только вот жаль, нет выбора, или М, или Ж. Выйти сухим из воды не смог ни один протеже. Глаза без устали смотрят вдаль. Вау, терпеливый узник руки, она скрипит под железной ногой медаль. Лечу куда-то вдаль. Холодно и голодно, и скучно лететь одному к родной земле. Все бы ничего, но только если дождь идет, то все плывет. По мне глаза без устали смотрят вдаль. Штурвал терпеливый узник руки, скрипит под железной ногой медаль. Лечу куда-то вдаль. Теперь давайте плясать.
навсегда. Последняя электричка, последняя электричка, последняя электричка, последняя электричка.
Мерзнем на улице, греемся. Сегодня везет и на завтра надеемся. Короткий перерыв, как холодный душ, мощный пируэт, но страх он везде суш. Теряя высоту в пропасти в ушах, только ветер свист, но не програлся спина. Но такой полет! Замчали, моторы гастрономи, некогда проститься, пора тусить, не сидеть, скорбь, забухали, матерый генерал, век жизнь, не забудь. На завтрак облом мы по-новому ценим все. Мощный пируэт, как холодный душ, и долгий перерыв, ведь страх попасть суш. Но такой полет! Замечали, моторы гастрономи, некогда проститься. Да, спасибо. Именно не благодаря, но вопреки, да. Что у нас там надет? Да, уже лишнего, по-моему, да? Для разогрева лишнего круто. Играйте. Ну, конечно, нам остается. Сейчас мы, если... Где в примере вот это вот. Вот Да. Хочешь так иначе?
соблюдается. Они приехали. Вот, я же смотрю, что вот Стесняются войти, что ли? Вы играете. взгляды, как говорится, не... Давай, Андрей, Да, у нас одна буквально песня осталась. Хорошо, понял. Да, ты где? Жаждущих видеть другие глаза, жаждущих чувствовать, жаждущих взгляд. Отражается блеск в глазах, жаждущих видеть другие глаза, жаждущих чувствовать, жаждущих взгляд. Ну вот, нашему любви, как говорится, к вашим столам. Большое спасибо. Надеюсь, мы доставили. Спасибо. Группа «Ремонт», Тольятти. Вот. Да.